сегодня Олимпик завжди в Киеве дуже важко вам дало с за Олимпиком. Сегодня уже в первом тайме фактично закончили игру. Папа, ну... Но... фоткай. Да? да. Молодець. Ну, конечно, с Олимпиком всегда тяжело играть, но сегодня, наверное, исключение, да, потому что когда с такими командами, которые плотно обороняются, забиваешь там, быстрый мяч, да, ну, то они уже пытаются отыгрываться, раскрываются и уже, уже появляются свободные зоны. И появляются, появляются свободные зоны, и, конечно, легче атаковать. Ну, понимаете, в нашем чемпионате, я думаю, тяжело да, будет отыграть 11-11 очков. Это довольно-таки солидное преимущество. Но в этом виноваты только, только мы сами. Потому что тот футбол, который мы показывали в первой, в первой части чемпионата, я думаю, не соответствует амбициям Киевского Динамо.